Здравствуйте, дорогие люди! Мы собираем жертвенный костер. Учитывая то, что газет в доме все съел камин, какие были, вот, и новые тоже идут туда же, на растопку. Вот у нас такой пошел этот, как это, альтернативный способ розжига костра жертвенного. Все это потом польется маслом. Ну, мы там уже вложили часть продуктов. Большую Вот. часть. Это уже... Мои гости уже имеют опыт проведения ритуалов у себя дома и сложили такой красивый костер, колодец. Вот. Хотя мы тоже шестигранником один раз складывал, Женя так делал. Видишь, катится на тебя. На тебя катится. Он Нет? как просто это. Да он не упадет, мне Да, кажется. в ограничениях стоит. Да, вот все принимают участие. А главное, что я снимаю, руки в боки, аки королевишна. Но у нас дело было сейчас с Алисией, мы ходили, я делилась с растениями, выкопали мы там можжевельники, вот еще здесь там вот, что-то. где мы резали, под Воронежем. Вот, Олеся, пока я не забыла, надо же их засыпать землей, что мы выкопали и оставили, их бросили с голыми корнями. Сейчас вот чуть-чуть насыпем. Да, ну, в общем, готовимся. Дровишки туда вот. У нас сегодня ритуал не в режиме общины Единая Веда. Мы славим богов, потому что имеем потребность это сделать сегодня, особую. Вот, и думаю, пока суть до дела. Костер снимать не будем, как зажигаем, наверное, посмотрим. И не в прямом эфире. Так, не поливайте. У нас меня, такой пожалуйста, местный. Лесенька. Это вообще... Я как собачка. Ну ладно. Хочется дать совет, но пусть делают, как знают. Я помолчу. Все поливается маслом. Ма, ну вот здесь оторви. Вот под деревом. Там это. Да хватит уже, оно будет гореть. Хватит уже сена. Не, нам, чтобы не высыпалось, А. мы же не для этого. Там хлеб, батоны, Горит не будет. батоны. Она там Да? внизу. Да. Мы же закрыли, потому что... Нечем просто так бы сейчас это. Все, что просыпается из костра, оно потом все равно сгорает. Мы уже это Да, видели, там же трава. знаем, да. Вот эта трава, что внизу, это она тут, Олесенька тут старалась позавчера, и она за день высохла вообще, эта трава. Тут такая жара. У нас адская жара. И так сложилось, что сегодня в нужное время проведения ритуала в 12 Вика была занята, да и я. Ее все? Ну смотри, может быть не всю. Смотри. Сейчас траву засыпем, чтобы тогда это. Основное вот те продукты, что в кульках. А это можно и часть положить. И получилось так, что мы перенесли ритуал на вот более позднее время. Сейчас 5 часов вечера. Как раз тут уже не так жарко. А то, как мы помню, жарились прошлым летом, да, Вика, Да. на 12 часов. А Это чуть ли не каждый день его. не то слово. Но мы ж работали на благо. Смотри, Да. как стало спокойно. Да, работали на Всё. благо. Все, наверное, да? Да, может и хватит. Там... Всё, сверху фрукта, да. Да. Красота. А вы оставили еще масло снаружи полить? Эдик сказал, что он Маха кудесники все знает. Да, я не сомневаюсь. Вот. После того, как они удалили сухие черешни за 2 часа, я вообще ни в чем уже. Да у меня дар речи пропал от этого действия. Мягкая такая. Да. Там что-то еще было. Все. Что-то там еще. Что? Все. Ну, вот, складывается. Виноград красивый. Цветы еще, цветы. Травяные. Вот мне задают вопрос, типа цветы вот срезанные, это же мертвая сила, зачем жертвенный костер? Но я могу сказать, что я не получила ответа на этот вопрос, когда задавала его тоже. Ну, я дарю что? Не-не-не-не-не, мы вино никогда не добавляем. Это завтра другим силам. Угу. Вот, я вот дарю красоту. Вот, поскольку я сама любуюсь розами, у меня вот стоят розы, да, это как бы энергия стягивает уже где-то с меня. Ну, зато я любуюсь и получаю адекватное удовольствие.
И сейчас богам тоже передадим свою радость и красоту через эти цветы. Ксюня, клади то, что резала. Клади. Наши прекрасные розы. Складывай. От жары. Только вчера распустились бутоны вот эти желтые. И от жары смотрите, что с ними сделало солнце. Да повтыкай так вот, чтобы верхушки были. Это, в принципе, не важно. И так красиво. Мы даруем красоту. С благодарностью за этот мир. Это же вот надо. Только посмотрите на вот эту розу. Она пахнет. Алиса, понюхай. Она пахнет. Это Она старый очень очень весь. сорт. Этой розе более 15 лет. Это не я сажала. Это как бы... тут была эта роза. Я просто ее рассадила немножко. И у нее такой аромат. Вот знаете, как в детстве розы пахли чайные. Вот такой аромат. Он совершенно обалденный. И как же можно этой красотой не любоваться, да? Как? Вот мы любуемся и даруем. И благодарим богов за то, что мы можем это видеть, можем это нюхать, можем насыщаться и наслаждаться. Все. Вот что я могу сказать. А вот это надо полить непосредственно перед тем, как. И туда же потом. Да. Так что это ароматное масло еще останется. Обычно мы делаем наоборот. Мы внутрь вкусное, а это с магазина не рафинированное. Ну, да, чуть-чуть, да, по краешку. Мне кажется, так горит. А если... У нас страховка Понятно. есть. Вот, ну все. Сейчас мы пойдем. Так, оставляем эту вещь здесь. Ведь у меня тут вещь еще лежит. Нужно. Макс, ты тоже снимаешь, да? Вот. А, Эдик, надо поставить заслонку. Надо розы закрыть. Потому что у меня первый раз буйно цветет вот эта беляночка. Не хочется ее сейчас опалить огнем. Ох, в этом году розы буяют. И этот кустик тоже повзрослел и начал цвести. О, это не... Да, понятно. Какой он лист Так, взял. мы что защищаем? Вот это? Мы тогда костер не будем видеть. Вот это закрываем. Ну, мы же костер не будем видеть. А, мы не здесь будем разве находимся? Нет, мы там. А, вон как. Вот оно, что, Михалыч. Не, мы Не, сейчас тогда это нет. сделаем по-другому. Да? Ну Вот, хорошо, вот. давай, мастырь. Так вот и положим. Так видно будет? Макс, только возьми это что-нибудь, вот эти вот. Камни, может быть, да, Да, подставить, да. чтобы ее не раздавить. Хорошо. А это, видите, какая? Снизу белая, а сверху красная. Ну все, я выбираюсь отсюда под листьями, под ветками. И будем начинать. Все, прощаюсь с вами, дорогие люди. Надо просто подложить камни снизу. И пойдем мы читать. Благодарение богам красивым языком, который написал Юрий Емельянович Гомонов.